Учение Гауравани – это наша жизнь и душа. Шрила Прабхупада принес в западный мир бесценные сокровища. Шрила Прабхупада обучил своих учеников, которые продолжают его миссию, проповедуют по всему миру. Очень-очень благодарны им. Благодаря их беззаветной преданности своему гуру они несут это учение Гауравани. Говорится, что тот, кто погружается в городе его, в учение Господа Чайтаньи, в конце концов придет во врач. Шрила Прабхупада пел Джая Рада Мадхава и впадал в транс. Он говорил, что в этой мантре есть все: Вриндаван, Рада, Кришна, Гопи, Враджавива. Миссия Господа Чайтаньи, миссия Шрилы Прабхупады, миссия нашего Шрилы Гурудева — это нести Гауравани, которое приведет нас в Враджадхам. Hare Krishna,